Да уж, приехали. Один песок кругом. И жара. Хреново мне тут. Машина! Вот это да, бля! Машина! Смотри! Баба! Баба! Что-то не нравится мне эта встреча. Пойдем. Они в поселке тормознулись, около дома с антеннами. Понятно. Что с бойцами, Дамир? Степан совсем плох, остальные пока держатся. В нормальной форме получается только вот мы. Спасибо. Аня, вы с Дамиром отправляйтесь на разведку. Надо найти этот чертов бункер и убираться отсюда. Вот только, товарищ полковник, непонятно, как потом отсюда убираться. Воды в котле осталось разве только чайку заварить, а топлива и вовсе нет. Да, эту проблему тоже надо решать. Анна, Дамир, вторая задача — поиск воды и топлива. Сэм, поднимай бойцов. Готовимся к обороне. Скоро увидимся. Будь поосторожнее, хорошо? Артём, надо выяснить, кто эти типы на машине. По виду обычные бандиты, но рисковать нельзя. Машина шла в поселок. Похоже, у них там пункт связи, а значит, какая-то информация там должна быть. А нам сейчас все будет кстати. Когда будешь готов, выдвигайся. Крест, а твоя дрезина наш состав потянет? Ну, она, может, и потянет не быстро только, но и недалеко. Мотор ли такого веса слабоват, да и соляры столько взять негде. Да, была бы солярка, Аврора и сама бы справилась. Это как? Так она многотопливная. Есть и колосники под уголь, и обмуровка свода с форсунками, под жидкое горючее. А чего ты раньше не говорил? Так вы раньше не спрашивали. Система подачи в рабочем состоянии. Надо смотреть. Вот с крестом и посмотрите. Мы самое ясно посмотрим, да только соляр от того у нас не заведется. Судя по тому, как местные лихо разъезжают на машинах, достать дизельное топливо тут будет проще, чем уголь. А с водой как быть? Без нее никуда, а баки пустые. Давайте решать вопросы в порядке поступления. Фух, а солнышко-то припекает. Окей, занимаем оборону. Ты давай в хвост поезда, идиот к паровозу. Я тут пока наведу порядок, потом Степана перенесем. Здесь прохладнее, чем в вагоне. Задача ясна, ваше благородие. Разрешите приступать? Ха-ха, разрешаю. Ну, я пошел. На разведку собираешься? Глянь, пригодится. Я тут отличную штуку сообразил, как сделать. Высверлил пару шариков для тихоря и начинил взрывчаткой. Разрывные пули, короче. Можешь сам попробовать. Там все несложно. Пушки не забывай чистить регулярно. Песок, сам понимаешь.
Зря мы к нам сюда приехали. Я сдаюсь! Вот ты где, дружище! Откапывать тебя не надо? Ну, вылезай тогда. С хозяевами этой таратайки, я так понимаю, поболтать уже не получится. Несговорчивые какие. Хотя, будь у меня такая машина, я бы тоже отдавать не захотел, небось. Едешь себе, кум королю, это же не пешком по жаре топать. Кстати, как раз сейчас и опробуешь. Пока ты тут в песке куличики лепил, я антенны разглядел. Значит, и центр связи там. Думаю, на маяке он, так что дуй туда. Маяк огромный, не пропустишь. Мне тут еще надо понаблюдать за окрестностями базы, но как освобожусь, может, отправлюсь к тебе. До встречи! Что это там? Да, устарела карта. Неудивительно. Жаль, море совсем высохло. Сейчас бы искупаться. Скажи... Ты, кстати, море когда-нибудь видел, а, Артём? Я вот видел. До войны еще. Правда, мне года 3 было, так что ничего не помню. Красиво, наверное, было.
Барон говорит! Братва! СМИ сообщают, что на нашу территорию подвалили какие-то гастролеры на паровозе. Это странно. Мы вроде всем уже показали, что на нашу землю без приглашения соваться себе дороже. Гости, видать, из непонятливых. Ну или издалека. В любом случае надо разобраться, что это за черти и чего хотят. Кого надо, вызову отдельно. А остальным пока готовить тачки, пушки и бычье из рабов. Скоро все это может понадобиться. Всем отбой! Барон сказал! Ты кто, Мирза? Не знал тебя совсем. Ты нас проверял, пришел, да? От барон пришел, с вышка, да? Прости, Мирза, я глупый, лохматый раб, ничего не знал. Хозяин наверху там, да? Хозяин все знал. Хорошо работал. Сделал бой. Халал Кудай, священное пламя, ты велик. Ты управлял вселенной. Ты дал всем жизнь. Ты сделал хозяин велик, почти как ты. Дай хозяин сила, чтобы защитить твой раб от врагов. Ничего не делал, хорошо работает. священный пламя, клянусь. Дай нам всем свое... Хозяин, летай! Слушай. Кто есть такой? Непонятный Мирза. Не знал такой Мирза. Новый Мирза. Плохой новый. Артем, Дамир, новое задание. На связь вышла местная жительница, Гюль. Она находится на маяке, отбивает атаку бандитов. Если
поможем, готова провести нас в центр связи. Такую возможность упускать нельзя, поэтому поможем, но аккуратно. Выполняйте. Конец связи. Всем слушать! Барон говорить будет! Всем слушать! Барон говорит! Вы, мля, бараны драные, одну шмару поймать не можете! Одну, мля, целой бригадой! Она там уже дюжину пацанов завалила, значит! Ну так если будете и дальше с раками думать, она всех положит и на вышку заявится! Знаете, какие истории лохматые про эту ведьму рассказывают? Ну так если вы и дальше будете в том же духе выступать, они на нее и молиться начнут. Короче, мне реально похер, как вы ее возьмете. Хоть весь остров сожгите. Но если без нее вернетесь, я из вас всех баб сделаю, поняли? Дебилы, бля. Всем отбой, барон сказал. Не вижу ничего! Ослеп! Жжет! Телом все жжет! Не выдержу! Какого хера мы тут торчим? Идем нашим поможем наверху! Нам что сказано? Ловушки все убрать! Эта шмара без них как без рук! Сам же видишь, ими пацанов покладет, сука! Разве что выпивки неплохо бы. Да, вижу, точно! Но задрано уже шарить по углам. Да и подорваться тут как два пальца. Ну и вообще, все сработало уже, походу. И чего мы тут... Ну, падла, ловушек натыкала. Спросим с твари этой за каждое. Что это у нас тут? Херово спрятала, сучка. Ну, попробуй. Что-то пацаны там наверху долго возятся. Барон реально сроки порвет, если опять облажаемся. Ах, хорошо тут. Так бы и быть. Пошел, называется, заработать. Ты, блядь, кто такой? Вот помощь мне пришел! Сейчас вас, собак, совсем быстро убивать будем! Где же барон? Пришел еще! Мэнсини
Теремин! Получай, шайтан! На, собака бешеный! Так, весь собака добьем, чай пить будем! Все тихо, да? Никто нет уже? Сюда иди, да? Он враг, ты его убивал! Ты друг, думаю! Дверь Бекину! Ты стой, я лифт опущу! Ты Артем, да? Проходи. Кто убил Мунай-Бай, мой друг? Мунай-Байлер народ Гюль весь в кун. В рабы превратил. Меня так же хотел. Лучше смерть. Маяк, слышите меня, прием. Маяк, ответьте. Наш человек у вас, прием. Слышу хорошо. Ваш человек помог мне. Гюль в долгу. Но зачем вы здесь? 5 лет никто не приходил. Один Мунай-Байлер. Гюльнара, что вы знаете об антеннах возле вашего маяка? Раньше до войны центр связи был. Мама работала офицер связи раньше. Брошен давно. Был там после войны, искал следы мама. Ничего не нашел. Брошен. Гюль, услуга за услугу. Мы помогли вам, помогите нашему человеку попасть внутрь. Хорошо, я помогу. Артем, надо найти архив. Он должен быть где-то рядом с командным центром. Ищи снимки за послевоенный период, только свежие. Года с 2013-го. Дамир скоро будет там, можешь на него рассчитывать. Конец связи. Если идти сейчас надо, пока новый Мунай-собака не приехал. Рабочий верстак, если надо, пользуйся, да? Там всякая опасность может быть. Умный человек не ходит. Ты умный, но у тебя выбор нет.